Я еще сплю, но почтальон принес первый аргентинский документ нашей семьи. ДНИ Габриэлы. Ха-ха-ха. Сейчас середина мая, но в Буэнос-Айресе внезапно наступила зима. Вот сейчас плюс 6. И реально прям холодно. Ну, что поделать. Зато солнце. Нади завела, знаешь, утренняя традиция, guilty pleasure, но ходить в Starbucks за кофе, тем более тут рядом. Ну, ничего, можно и такое сделать. Сегодня 25 мая, в Аргентине праздник. Мы на том же месте, Майская площадь, что и 2 года назад, в одном из первых выпусков. Мы про это рассказывали, в одном из первых выпусков влога. И в отличие от 2-летней давности, сегодня светит солнце. Хотя погода сегодня ночью был плюс 2. То есть май вышел какой-то суровый. И еще если говорить о том, что изменилось за 2 года. 2 года назад такого не было. Прибавление да, щекастой команды. Картина «Кормящая мать». В общем, мы пришли в местечко. Как местечко называется? Эль Гаучито. Эль Гаучито. Ну, оно реально местечко, потому что места тут нет. Все, место закончилось. Но пишут, что здесь прям лучшие локти. Да, по рекомендации Foodies Facebook, Буэнос-Айрес. Ну и в Google Maps тоже об этом пишут. В общем, сейчас проверим, насколько здесь хорошо. Так, принесли нам вкусноту. Что, пробуешь? Да. То, что надо в такой погодке. Слушай, а реально вкусно. Да, но это в целом неплохо. Ребята сделали вот такую студию. Здесь зеркало, там вон камера. И сзади тебя белый фон. Пультик в руке. Где пультик? Сейчас покажу. Оп. Берешь пультик и погнал фотографироваться. Вот. Тема интересная. Сейчас мы и проэкспериментируем. Сегодня погода вообще так себе, но тем не менее мы отправились на прогулку и дошли вот до нового парка. Здесь вот там вода, сейчас туда подойдем, покажем. А вот здесь, сейчас развернем, вот здесь целая смотровая площадка для наблюдения за самолетами. Они как раз здесь заходят на посадку, выглядит это очень круто. Это что, чупа-чупс, но, он упал в этот, почухался. Да. Мощно. Мощно. Самое оно для выходного дня. Красота. Спасибо, ребят, что вытащили нас сюда, потому что я вообще про это место не знала. Сейчас мы еще там. Я знал, но никак не мог собраться с мыслями. Но сюда идти, видишь, как бы, да, не супер удобно. Вот здесь такой вид на воду. Ох, ну сегодня, конечно, свежо.
Что не мешает, правда, рыбакам все равно здесь тусоваться. Мощно. Ну что, прошло 2 дня, 2 смены, сняли клип. И что вы думаете на следующий день? Куда я еду? На новые съемки. Но я не жалуюсь, потому что съемки — это классно. В Аргентине, конечно, реально оригинальнейшая зима. Хотя официально сейчас еще пока не зима, а зима наступает только 22 июня. Вот. Но тем не менее, июнь уже начался, по мне так зима. Так вот, сейчас плюс 20. На этой неделе будет еще теплее. Как видите, куртка не нужна, солнце светит. Ну, очень, очень хорошо. Мне нравится. Идешь вот мимо магазина, а тут Эми Вайнхаус продали. Back to Black. Как не купить? Придется купить. Взял, не мог не взять. Что у меня с прической? Слушайте, надо мне сходить, конечно, постричься уже давно. Надеюсь, скоро это получится. Мы сегодня приехали в Виши ди Ото. И несмотря на то, что до зимы официально осталось меньше 2 недель, сегодня просто плюс 25. Солнце светит, погода отличная, приятная, классная. И вообще этот район, он такой, у него прям курортный вайб. Есть ощущение, как будто здесь какой-то должен быть водоемчик. Да, здесь не хватает моря или хотя бы озера какого-нибудь, потому что, но вокруг все как будто бы говорит о том, что он где-то рядом. Оно это. Здесь есть классный Рапа-Нуй с кучей вкусного мороженого. Такой вот веранды симпатичный. Как мороженка. Очень вкусная. Вот это, как она называется, Патагония Мия. Мне вот вообще, это мой самый любимый вкус. А тут кто? Кто это у нас тут? Кто это у нас тут отдыхает, прохлаждается? А? Кто это? Это кто здесь? Что за сладкая конфетка? Мы бы съели все мороженое на свете. Здравствуйте. Что там? Лимончики, по-моему, растут. Красота. У нас в районе, в Нунес, есть тоже дом частный, там сад, и растет гранат. А папаша где растет? И папаша, да, там же. Она же тоже. папайя. Она же папайя, она же мамон почему-то. Хорошую поездку заканчиваем у себя уже на райончике. Ос-кафе. Джинджер тоник. Эспрессо джинджер. Эспрессо джинджер, наверное, да? А пупсика апельсиновое что-то пьет. Ну как пьет? Пытается. Вот тут есть человек, который любит тусить. Ну что, ребята, в Аргентине официально наступила зима. Сегодня 22 июня, и вот все, зима. Так что зимуем. Вот так. Видите, вот человек Негодует. негодует. Ведь не хочу зиму, хочу лето. Круглый год.
грустная история из-за разряда все не вечно под луной, да. Сегодня вышел на пробежку, и вот здесь дом, красивый особняк такой аргентинский напротив нашего дома, и построили леса, и походу особнячок собираются сносить. У меня вообще такое подозрение, что мы успели вот в Буэнос-Айрес еще попасть, чтобы охватить ретро все эти штуки буэнос-айресские, которые тоже отсюда, к сожалению, уходят. И здесь вот еще и газетные ларьки есть, и всякие магазинчики, там аптеки, которым по 100 лет, книжные по 150. Все это уходит, глобализация идет по всему миру, просто где-то быстрее, где-то медленней. Такие вот дела. Да, к сожалению, здание сносят полностью, даже и фасад не оставят. Ну вот, глобализация наступает на Буэнос-Айрес. Все больше и больше будет таких 10-этажек, а особняки будут исчезать. Ну что, пришла таки зима в Буэнос-Айрес. Но вот сегодня прям так свежо. С утра, мне кажется, было там что-то плюс 5 даже или ниже. Ну, в общем, так морозно достаточно. Нормально, жить можно. А мы сейчас отправляемся на русскоязычную ярмарку «Аврора». Посмотрим, что там дают. Уже она далеко не в первый раз проходит, но мы вот, наконец, в первый раз вроде все сошлось. Сейчас проверим. Должны быть там какие-то вкусняшки и вообще всякие. Выставка достижений, так сказать, иммигрантского хозяйства. Бесплатно вкусняшки? Ну, насчет бесплатно не знаю, сейчас проверим. Но начнем с кофеиновой дозы. Сейчас там Нади стаканчики заберет. Мы тут пока на улице отдыхаем. Привет. Hay que hacer la cola aquí. Ah, bueno, gracias. А что есть поесть? Есть тонкие чудо, фарар называется, с мясом есть, с творогом, зеленью, с тыквой и грецким орехом, и творог, и шпинат, зеленый лук. Также есть такие сладости. Это ореховые трубочки с грецким орехом, а это наша национальная такая сладость, мучная халва, исита называется. Очень вкусный, насыщенный вкус. Сейчас мы за лепешками придем вместе обязательно, да. Так, ребята, а если вы хотите заказать это домой, то QR-код вот здесь где-нибудь появится, прямо рекомендую. Это Женя, и многократно он у нас уже бывал, но сейчас вынужден констатировать, конечно, вышел ты на новый уровень. Я сам в шоке. Потому что, во-первых, здесь, просто реально куча
этих Людей, палаточек, продавцов, продавцов, мало того, местных, то есть аргентинцы уже прям подтягиваются. Я так понимаю, недавно же писали в газете. В газетах написали. Вот, и все. То есть прям ярмарка выходит на такой уровень, ну, городской, мощный городской уровень. Я бы не побоялся сказать ярмарка, фестиваль. У нас тут ярмарочная зона, фестивальная, еще в парке тут. Но это не я выхожу, это русскоязычное сообщество выходит, потому что я бы один это в жизни бы не сделал. Но с твоей кипучей деятельностью точно, да. Ну, я бы... Не-не-не, я бы не справил, я бы не выдержал. Я очень благодарен нашим соорганизаторам. Здесь очень много людей вместе трудятся над этой ярмаркой. Я очень рад, что я оказался в центре такого сообщества, где просто куча классных людей, которые вот все это делают. Они помогают организовывать. Мы вместе организовываем. Мы таскаем тут палеты, строим все сами, все здесь делаем, зазываем людей. Вот Андрей пришел тоже. Он тоже часть этого сообщества. Я рад, что у нас вот так много, и мы вместе создаем такую крутую тусовку. Это просто волшебно. Клево. Так, не знаю, когда выйдет этот выпуск, но я так понимаю, что каждое, последнее воскресенье месяца, Ну, или да, как? да, Какая периодичность? каждое последнее воскресенье месяца, давайте пусть это будет так. Мы пытаемся поменять это, но мне кажется, мы уже от этого не уйдем. Да, Вот, так поэтому что... приходите. Недавно у нас был, допустим, фестиваль там французской, Да? этой всей кухни и прочего. Вот теперь есть такой фестиваль «Аврора». Русскоязычная, скажем так, потому что у нас да. не только русские, естественно, у нас украинцы, белорусы тут есть, и корейская там еда, и аргентинцы у нас тоже тут что-то делают. Мы тут все вместе, мне нравится это сообщество, потому что здесь много разных, все вместе, но делают одно большое Слушай, позитивное очень дело. прикольное, кстати, место, потому что вот сегодня, несмотря на, ну так, сегодня свежо, но вот здесь прям ветра нет и солнце светит, прям класс. Это просто классное место в центре Буэнос-Айреса, но это, по сути, маленькое такое декампо, как бы сельское место чуть-чуть, так что здесь Да, вот по да, кайфу. да, И шашлыки клево. можно пожарить и побегать, вот дети бегают. Слушай, я поздравляю, это прям круто. Спасибо большое. Приятно быть свидетелем всего этого развития. Ну что, прикольно. Посмотрели на всех, поздоровались, поели. Да, прикольно, что столько людей подходят, здороваются, и русскоязычные, и испаноязычные, аргентинцы подходят. Вот, классно. Кстати, если вы нас вдруг где-то видите в Буэнос-Айресе, подходите, не стесняйтесь, мы всегда рады. Это потому что прикольно вообще, что люди живые подходят, говорят, мы вас смотрим. Мы понимаем, кто нас смотрит. Да, абсолютно. Идем назад домой, и через Бельграно С, вот здесь улица О'Хиггинс, прям, и вот сейчас все, погодка прям класс. Солнце светит, ветер холодный закончился. Блин, да, очень приятно. Вот это плюс аргентинской зимы. Не, вот мы здесь ходили, мне кажется, вот это вроде по сути я видел. Вообще, здесь вот район классный, здесь несколько улиц таких тихие, ну и богато, все богато. И сейчас мы проходили Эмбахада де Италия. Значит, итальянское Ну, они плохого-то не выберут, понятное дело. Так, а мы после большого перерыва дошли до ботанического сада. Вот с пупсиком в первый раз. Но пупсик лежит в коляске и пока еще просто лежит в коляске. Вот. Но, я думаю, уже в следующий раз, ближе к весне, уже у нее будет живой интерес ко всему здесь происходящему. Уже можно будет ходить, говорить, ой, смотри, какая цапля, какой, кто тут еще есть? Патагонский мар. Какая патагонская мара, какой павлин. У нее так шея выходит. Дядя, ну ты все пропускаешь. Интересно, кстати, как животины переживают погоду.
Потому что сегодня свежо. Вот. На этой неделе до -1 ночью будет. Заморозки. Ну что, Аргентина выиграла Кубок Америки. Класс. Так, ну что, мы снова тут у Бена в гостях. Классная у него квартира, естественно, с такими ретро-штуками. Мне больше всего нравится вот этот телевизор. But really, like all of Europe is like that too. It's literally because in U.S. we have so much Mexican food, so we grow up with spicy. Yeah. Like 30% of the population is Close to Mexican. the border with Mexico, yeah. Yeah, like you But grow up with it's spicy in the totally U.S. change if you go to the top. I mean to this, to the Yeah. Coming down, but I'm fading. God, it's his stories, but that's how it is. Our face started fall, coming started fading. It's only for the storm. Lane, stand by the storm. Don't fight the storm. It's the only thing I would for stay. But it all will come down to me. Вот так, ребятки, вчера мы обнаружили музыкальные способности у Бена. И я бы даже сказал, прям талант. То есть чувак поет, и поет классно. Удивительно. Никто об этом не знал. Даже не знаю, как-то... Ну, вот реально, он когда запел, было ощущение, как будто мы внезапно попали на там America's Got Talent. То есть прям это было круто, удивительно. В Пуэрто-Мадеро есть целый отдельный закуток с тикток-танцорами. Я так понимаю, они тут каждые выходные собираются и пляшут. Так что, если нужно поплясать в компании, приходите. Это Пуэрто-Мадеро прямо рядом с отелем Хилтон. Вообще, Пуэрто-Мадеро такой район прикольный. Сюда приехать погулять или побегать в хорошую погоду. Интересно. Он мне напоминает Сидней. В Сиднее тоже есть такой район. Доки там переделали под жилье. И здесь что-то похожее, да, то есть когда-то здесь был порт, теперь вот жилые дома, набережная. Прикольно. Привет! Что это вы тут делаете? Что будешь человеком? Мне кажется, что мы за 2,5 года впервые идем по этому мосту вдвоем. Да. Вот, потому что сначала он был долгое время закрыт на ремонт, потом что-то еще чего-то. Вот, потом дети. Вот, и вот наконец-то мы в романтическом месте. Дружок, пирожок. Да. Целоваться? Да, и между прочим, у нас недавно было 2 года семейной жизни официальной. Вот. На днях буквально. 2 года тебе. Да. Вот. Терпение, Андрей, терпение. Я у тебя пупсик. золотая. Ты, говорит, Марио и Джокер. Смотрите у меня. Ведите себя прилично. Полиция не дремлет. Пупсик спит. У нас новые причесочки.
И еще одна интересная новость. Какая же? Кто-то. У кого-то документики. Вот здесь приклеена бумага. Ага. Правда, мы еще не проверяли, может, там что-то неправильно. Ой, как красиво сзади. Мы не видели. На обороте. Я не понимаю, она в Аргентине 2 месяца, у нее уже вон все документы И есть. ДНИ, и паспорт. Да. И вся тут любовь. Мы тут уже больше 2 лет. Все комплименты, все, теперь только ей. Ой, Эрмоса. Такие дела. Ну, может, нам тоже что-нибудь достанется. Может быть.